Все чаще, да, говорят о заморозке конфликта, однако сейчас представители стран ЕС согласились с позицией Китая о необходимости проведения мирных переговоров по Украине. Об этом говорится в сообщении МИД Китай по случаю поездки спецпредставителя КНР в страны ЕС. Представитель Китая после визита также настаивал, что страны должны быстро урегулировать и прекратить войну России против Украины, прежде чем она распространится дальше. Вот как вы считаете, пойдет ли на это, во-первых, украинская сторона, и, во-вторых, согласятся ли американцы, раз они преследуют свои интересы? То, что вы сказали, чрезвычайно серьезно. Жаль, что вы не все сказали. Позвольте, это я сделаю. Это все информация западной сейчас прессы. Китайский спецпредставитель по урегулированию войны у нас с их слов, со слов этих западных СМИ, заявил о том, что Европа должна признать новые границы России и новые границы Украины, ну, с учетом того, что произошло. Так пишет западная пресса. Это очень-очень важно. Потому что из того, что вы сказали, звучит только то, что Европа согласилась с Китаем, что должны быть мирные переговоры. Ну, должны быть, да. Но акцент на том, что я сейчас сказал, цитируя западные СМИ, он несколько меняет смыслы. И вот теперь об этом нужно подумать очень серьезно. Китайская политика и китайские боссы политики, люди, которые планируют на десятилетия, ну то есть я к чему? К тому, что это очень необычная для некитайца политика, необычный подход, они очень аккуратны. Помните знаменитое выражение: если долго сидеть на берегу реки, увидишь, как по ней проплывает труп твоего врага. То есть они очень часто могут очень долго ждать, ничего не делать или делать, но очень-очень аккуратно. В общем, это удивительная страна, удивительная нация, удивительные традиции, удивительные во всем. И когда такое говорится, это значит, что китайский представитель озвучивает окончательное мнение Китая о ситуации в Украине, о причинах и о том, что нужно сделать для того, чтобы прекратить кровопролитие. Это значит, если это правда, еще раз, если правда то, что цитируют американские СМИ и европейские, это значит, что иной позиции теперь Китай не займет. Там просто многие думали, а как, а что там, еще раз, не займет. Подобным предложением он окончательно бросает вызов американцам в первую очередь. Ну, американцы же считают, что Китай для них главная национальная угроза. И говорит о том, что у нас своя точка зрения на происходящее в мире. Но более того, если очень осторожные и аккуратные китайские дипломаты такое проговаривали в европейских кабинетах, это значит, что, по их мнению, в Европе назрела мысль или ситуация, или коллективная уже мысль. Она сначала местечками, да, а потом все объединяется в синергию в какую-то. О том, что нужно все-таки прекращать это все, потому что дальше может быть хуже и запылает Европа. И садиться за стол переговоров с учетом интересов всех сторон. Еще раз, я сейчас не говорю о хорошем и плохом. Я не говорю о добре и зле. Я говорю о раскладе. Он такой. У каждой стороны, каждая сторона понесла те или иные убытки, потери. У каждой стороны есть свои интересы. И стороны будут преследовать защиту этих интересов. И я бы не рекомендовал тем, кто хочет думать, верить взвейся, развейся, когда там кто-то мотыляет флагом и громко сипит о том, что вот скоро мы сейчас тут все сразу. Не надо. Если китайские дипломаты с европейцами говорят об этом и в таком тоне, это значит, что, по их мнению, с европейцами уже можно говорить об этом и в таком тоне. О том, что география поменяется, границы поменяются. Еще раз, это не моя точка зрения сейчас. Вы мне дали материал, я его анализирую. О своей точке зрения скажу чуть позже. Кроме этого, а вы вспомните, до того, как спецпредставитель китайской дипломатии прилетел в Европу, к Си Цзиньпиню ездили Шольц, да, Макрон, еще кто-то третий из европейских боссов. И, понятное дело, они туда ездили не продавать немецкие машины или французскую атомную энергию, или Airbus. Это само там собой идет.
И шел диалог, шло какое-то прощупывание, понимание позиции, ощущений и так далее. И после этого, как говорят сейчас иностранные СМИ, спецпредставитель вот полетел с этими всеми предложениями. То есть, как правильно сказать, земля была взрыхлена. Просто так китайцы не те, кто в глухую стену что-то кричат. Они лучше помолчат, посидят на берегу реки. Они очень мудрые люди. И это может говорить о том, что их слышат в Европе. Именно в этом смысле слова. Именно вот в этом пункте. Ну и, понятное дело, это говорит о том, что вот вам официальная позиция нашей страны, и она будет таковой. Будете вы против сильно, что ж, дело ваше. Китай же тем самым предлагает Европе вспомнить, что это Европа родила нынешнюю Америку, а не Америка родила Европу. А то, получается, хвост виляет собакой. Они говорят, станьте независимыми, попробуйте хоть немножечко. Я так полагаю, об этом идется разговор между Китаем и европейскими боссами. Китай говорит о том, что такова наша позиция, мы ей будем придерживаться, и если ей будут активно сопротивляться, мы тоже уже начнем активно сопротивляться. То есть мне кажется, что подобные заявления – это предупреждение о занятии стороны. То есть кто Китай наблюдал, наверное, заканчивает наблюдать в этом смысле слова. Я думаю, что европейцы прекрасно понимают, что их штаты используют. Но по какой-то причине ничего сделать не могут или не хотят. А может быть хотят, но не могут. Но думаю, что понимают. И думаю, что патриотически настроенные европейские боссы, они с горечью смотрят на то, во что тянулись. Дело в том, что мир на самом деле, он на краю сегодня ядерной войны. Это становится очень очевидно, к сожалению. Так закрутилась ситуация, или так закрутили ситуацию. И для людей на евразийском континенте это должно быть очень-очень важно. Жизненно важно. Ми з вами как-то говорили о том, что американские боссы схаменяться лише тоді, когда им самим будет что-то угрожать. Лично им, их жизням, их богатству. Вот лично, вот прям вот очевидно. А так они настолько привыкли к царственности, вседозволенности и безнаказанности, что, может быть, у них сейчас и в голове не укладывается, что может и долететь и туда. Но в первую очередь гореть будет Евразия. И евразийские лидеры, которые хотят, чтобы этого не произошло, наверное, должны прикладывать к этому все возможные усилия. Ну и понятное дело, что эпицентром, если не дай бог подобное начнется, будет наша несчастная земля. Поэтому, в принципе, с высокой, великой точки зрения или там большой точки зрения и президенту Зеленскому нужно думать об этом. И экспромты должны быть не только в сторону ухудшения ситуации и эксцессы, а и в сторону, наоборот, улучшения ситуации. Ведь признавало же наше правительство, что весной могли начаться нормальные переговоры, нормальные, но не дали им пройти этим переговорам англичане и американцы. Это же не мои слова, это они сами говорили.